Дорогие братья и сестры, я бы даже, наверное, вполне был честным и богастовски даже выверенным очень правильно, я могу сегодня обратиться ко всем, дорогие отцы и матери. Потому что я не раз обращал ваше внимание в свое время, потому что преподобного Семена Нового Богослова говорил, что человек, который в тот день, когда он причастился, он является священником. Причем независимо от пола. Так что то желание, которое многих сопровождает, и неногда женщин, иногда в европейском либеральном мире... О том, что вот бы быть священницей. Каждое воскресенье, каждую литурге божественную, и женщина, и мужчина становятся священником, кем бы, как бы он ни был, если он прищищался тело и крови Сегодня приобщились ко Христу и вы. Но сегодня вы приобщились с пониманием, дорогие мои, и сегодня я хочу от души поблагодарить, потому что очень часто мои знают это студенты, я говорю, и отцы знают, литургия, когда ты ведешь все несколько с пояснением, значит, ты фактически не молишься. Потому что ты только думаешь, вспоминаешь, внимание собираешь, то, что сказать. И после литургии ты садишься в некотором состоянии бессилия. и тебе, э, ну, пожалуйста, просто не трогайте, потому что я понимаю, что в этот момент должен был быть со Христом, а я был в этот момент для Христа. Владыка, я от души от всего моего теплого дружеского сердца благодарю, что сегодня вы были, я был вашим ассистентом, и вы моим были ассистентом. Но главное, что мы сделали этом месте мне было гораздо проще, я смог отвлечься, и вы полностью руководили литургией, а я в это время полностью вниманием уходил для того, чтобы максимально вот дать вот, вот ту сердцевину тех знаний, которые братья и сестры постоянно взывают. Потому что литургия вроде бы центр, и мы знаем, что в принципе любой миссионерской деятельности, в частности православной церкви, центр и опять же вершина является литургией, ядро. Но получается, что зачастую мы к ней относимся как к традиции, но нет вот этого вот внутреннего осознания. Поэтому спасибо, что сегодня вы, вы позволили, это один момент. Но мне хочется, как это, это все литургия слова отчасти, такая моя словесная. Ну была литургия сердца, вот такая, вы знаете, что вы для меня очень близкий человек, вы знаете, насколько я вам доверяю насколько всегда сердце мое раскрывается, я могу всегда у вас и взять совета, и э, то, что может быть на сердце исповедное такое есть, посоветоваться. Спасибо не только, что вы в этот день, спасибо, в принципе, что вы сюда со мной. Это вам искренне от всего сердца. Дорогие украсители нашего богослужения, все, кто сегодня пел всех те, кто сегодня помогал, наши наши и протодиакона, дорогие да, братья и сестры, мы сегодня радостно быть здесь, в, можно сказать, своей альма-мата, потому что когда-то э, я здесь тоже проходил определенный такой, знаете, свой этап жизни и что-то познавал. Э, но познавал, и я это помню очень хорошо, не только ну такой как бы сухую науку опознавал прежде всего мне кажется такую вот живую э, некую практику богообщения вообще я понимаю что я для вас человек чужой и я не претендую на какую-то такую, ну знаете такую бесшабашную искренность э, но мне очень хотелось бы сегодня вас поблагодарить за такую вот знаете домашнюю семейную атмосферу. Замечательно, когда, знаете, нет каких-то заморочек во внешних и несколько даже пафосных вещах, а все-таки все нацелено и направлено на какое-то внутреннее ощущение. И я, знаете, вот прошу вас понять, что, конечно, у нас несколько вот в нашем религиозном сознании, в том числе и современном. Есть некая такая, знаете, искривленность, что ли. Она похожа, знаете, на, на, на какой пример. Когда к человеку приходит врач, точнее, когда человек приходит к врачу, ну или врач, как, если как, какая ситуация. И вот этот врач выписывает там кучу таблеток, кучу лекарств и говорит, ну вот, попробуйте да, несколько. Но я точно знаю, вот после смерти вам станет легче. Вот там, когда уже там все пройдет, все болезни будут, тогда будет легче. Ну, лекарства, таблетки, это такое дело. А вот после смерти вам станет... Вот точно так же человек, который приходит в храм, собственно говоря, он может расслышать именно это. Вот ты знаешь, дружище, молись, постись, значит, имей воздержание, Будь добр, будь милосерден, живи по закону Божьему и может быть после смерти тебе будет все хорошо. И, конечно же, человек, ну как бы, знаете, не совсем расположен к такому. Потому что, ну, во-первых, а где доказательства? Да, если я имею в виду человека такого вот, ну, современного, да, циничного в какой-то степени и человека, который, знаете, скажет, ну простите, 70-80 лет я буду, значит, жить по вашим каким-то таким вот правилам, а потом неизвестно, чего там со мной будет. Ну, я как-то не совсем расположен к этому. И вот, знаете, я хотел бы, чтобы вы поняли, что сегодняшняя литургия, она была не только для того, чтобы, ну, что-то вам рассказать, расширить ваш кругозор религиозный. А мне кажется, эта литургия, она должна вас приблизить к вот этому ощущению Бога общения личного Бога общения, потому что именно в этом есть смысл существования церкви и духовной жизни. Мы должны здесь научиться, как святые, которых мы прославляем, которым мы молимся. Вот мы должны уже здесь в этой земной жизни, не ожидая порога смерти. Мы уже здесь должны научиться живо, э, то есть живую, да, общаться с живым настоящим Богом. И ощущать его в своей жизни. И вот, э, ну, я не перестаю удивляться интеллекту нашего вот дорогого владыки Вениамина, который вот сегодня для меня открыл, да, снова Симеона Нового Богослова, который сказал, собственно говоря, если ты причастился, то ты уже священник, да, ты уже жрец. Потому что ты, ты в себя принял тело и кровь спаситель. Это, конечно, удивительно. Это вот, понимаете, это же, это же сейчас, это не когда-то. Ведь Церковь так и говорит, вкусите, увидите, да, тело Христово примите. Да, сейчас, здесь, уже в этой жизни. Не надо ожидать там, это, не надо каких-то там моментов. Я... Знаете, хотел бы сказать, насколько мы все-таки счастливые люди. У нас много проблем, у нас много нестроений, у нас много скорбей, у нас много трагедий, тем более сейчас, когда идет война. Но насколько мы счастливые люди, что имеем возможность приучиться к этому и иметь живое богообщение, слышите? Не наигранное, ведь сейчас же здесь не спектакль происходить слышите? Друзья, сейчас же здесь не просто, знаете, там, э, лицедеи как-то там чего-то в ролях там пытались вам поведать. Нет. Сейчас вот и было это истинное богообщение. Я э, не могу не вспомнить, что сегодня мы вспоминаем Иоанна Лесточника. И, кстати говоря, наверное, особенно студентам, всем, кто здесь учится, нужно напомнить, да, что э, эпоха... Ну, вот святых отцов – это эпоха людей образованных. Но вот если задуматься, да, эти люди не имели э, в своем арсенале, не знаю, там Гугла, э, Siri, э, и, и они не имели возможности компилировать что-то, систематизировать с помощью там э, iPadов э, и, и так дальше. Эти люди были настолько, ну они были настолько, знаете, жадными к знаниям, что они, они вот нам оставляют такие, такие замечательные труды, в том числе и, и Иоанн Лествичник. Да, вот я хотел бы, чтобы студенты особенно меня услышали и задумались, насколько нам еще нужно трудиться над собой, чтобы достичь хотя бы, хотя бы отчасти того уровня не просто знаний, а именно пониманий, навыка, усердия, трудолюбия, которыми обладали там, да, Максим Исповедник, Семен Новый Богослов, тот же Иоанн Лесточник, Ава Дорофей, Исаак Сирин, Ефрем Сирин, да, и так дальше, и так дальше, и так дальше. И вот я, братья, я, семинаристы, я очень вас прошу, преуспевайте, насколько это возможно. Я знаю, что сегодня время, оно очень расслабляет человека, и ну, дает человеку какие-то ну, иные мотивации да, в жизни, чем духовные, да, и говорит, да, ты значит, вот стремись к тому, к тому, к тому, а это что там это? Но на самом деле вот, это не специально, я так вы думаю, просто так оно как бы подходит. Мария египетская, да, вот сегодня тоже мы ее память совершаем, ведь она смогла трансформировать ну, такое несколько животное, э, ну, абсолютно неправильное, извращенное э, отношение к себе и к жизни в нечто высшее. Слышите, вот этот вот, э, э, вот этот вот ее блуд, вот это вот ее похоть, она с помощью благодати Божией и ее неимоверных усилий, она трансформировалась, трансформировалась в нечто большее. И она там эти 47 лет прожила в пустыне скитаясь и ничего ничего не имея в этой жизни слышите ну, никак ничего в с точки зрения нашей земной никаких интересов никаких э, ну, радости ничего этого не было но не было высшая радость это радость вот этой благодатного бога общения радость этой любви которую она познала и как я она поняла что то чем она занималась, до этого это, это совершенно, это даже ниже животного э, отношения к жизни. Так вот, каждый семинарист должен помнить, ну или человек, который стремится познать науку веры, да, э, что мы должны возвысить себя. Несмотря на все вот эти вот наши мирские отношения, понимания, ощущения, стремления, мечты, мы должны возвысить себя. Да, понятно, мы должны думать и о хлебе насущном, мы должны думать и о том, как нам жить, как нам выживать в этом мире. Это понятно. Но все-таки не опускаться до вот такого, как бы, знаете, животного существования. Дескать, ну поживем, ну поживем, что, что дальше? Что потом? И я, дорогой Владыка, благодарю вас за такую замечательную возможность приучиться к вашему такому ну, проекту. Я знаю, что у вас их много. Я знаю, как это непросто реализовывать и как это э, трудно да, вот, э, поднимать э, такие, такие вопросы. Особенно, когда людям не очень интересно. И когда, знаете, вроде бы вот, ну, ты, ты желаешь, ты пытаешься донести, что-то рассказать. Ты как бы этим горишь, а потом это может просто разбиться о стенку ну, равнодушия и непонимания. Дорогой Владыка, я хотел бы вам выразить еще, еще раз слова признательности за приглашение, за возможность участвовать в такой замечательной литургии, в таком замечательном богослужении. Хотел бы поблагодарить и священников, и всех, всех, кто сегодня действительно вместе с нами молился, или мы вместе с вами, тут уже не так-то важно, вот. но главное, что мы были вместе. И это, ну, наверное, единственная возможность, единственное место, единственное э, пространство, где мы можем быть действительно по-настоящему вместе. И это, конечно, есть счастье, и это есть настоящая жизнь. Я желаю вам, дорогой Владыка, о вашем лице, всей вашей пасты и, э, конечно же, нашей семинарии Висеневской, э, несмотря на все эти такие вот... Трагические времена, да, очень такие каркаломные, непонятное наше будущее. Мы не знаем, что с нами будет, но мы, мы верим, что мы будем со Христом. И Христос будет с нами. Поэтому, дорогой Владыка, я вам желаю, чтобы никогда ваше сердце не рассталось с вот этим ощущением присутствия Христа. И пусть ваша жизнь будет озарена Его подвигом, Его словами, Его благой вестью. Его жертвы и Его воскресенье. Пусть э, ваша жизнь будет озарена Его светом и Его благодатью. И несите этот свет и эту благодать. Кому очень важно. Спасибо за такое я прошу сегодня, братья и сестры, так же по-семейному, как проходила вся наша Лидия помолиться. Потому что то дело, я векарный епископ, который вот тут вот, вот с вами, в семинарии, в Санжарах, и вот этим все ограничено. Но епископ, которые отвечают за целые большие территории, за целые регионы, вот это вы, вот это Филипп наш, наш ректор, к которого, молитвами, которые тоже сегодня э, вы сегодня присутствуете. Давайте помолимся и помянем нашего Владыку Митрополита Филиппа, Владыку Благолепа. Пусть Господь их укрепит на их слож, сложнейшее время, на их архипастерском пути.